октября 2020 года. И мы приехали на Байкал. Ужас какой. Смотрите, мы достали зимние пуховики и приехали на море. Папа, ты где был? Наш тут медведь чуть не съел. Что это такое? Вот как мы будем обратно выезжать? Вообще капец. Вот это приключение. Всем привет. Сегодня 10 октября. В городе Улан-Удэ выпал первый снег. А мы поехали на Байкал. Одели, достали теплые куртки, зимние пуховики и поехали на море загорать. Машины встречные идут все в снегу. На перевалах снег, видимо. Впереди у нас 180 километров. Впереди у нас 180 километров. Дима поправляет меня. Что у меня такой второй подбородок? Огромный второй подбородок, пап. Куда надо прятать? Ну, чтоб не было. Потом все равно. Потом все равно получится. Смотрите, какой у меня сережки с Курской попадают красиво. Костюм. Смотри, какие глаза вообще. Глаз нет, щеки и подбородок. Смотри, камеру. Я это вырежу. А? Тебе плохо? Поднялись на Мадрик. Сейчас будет красота. Опять ухи закладывает. Фотография папа здесь. В каком красивом месте мы живем. Желтенькие, да? Красиво вообще. Они что, облетят? Желтенькие. Лиственница. Папа говорит, что это лиственница. А что там маленькие иголочки там они совсем? Маленькие. О, вот березка стоит сейчас. Вон березка какая. Золотистая. Девочка, как всегда, пить захотела, да? Ну, как всегда, говорит, пить захотела. Папа принес попить. Пей. Смотрите, какой здесь хороший снег прошел. У нас такого не было. Вон в низинках. Тут плюс 2, говорит. Машина говорит, что здесь плюс 2. И облака какие. Как в Симпсонах. Вот какой снег. Вообще сейчас бы потрогать снег, да? Ну прикольно же. Круто. Ой, как красиво впереди. Машина мешает. Это красиво, как картина, да? Камера так не передает. Там красивее. Смотри, какие остренькие сосенки. Не сосенки, это лиственки. Лиственницы. Пассажиры спят. Мы приехали на это место. Привет, Байкал! Какой он красивый! Как не зря, что мы приехали вообще. Классно. Нету народу. Летом здесь вообще нету места. Ягодки негде упасть, да? Шишечки негде упасть. А сейчас никого нету. Ой, смотри, какой он красивый. Ну, не видно. Дальше мы едем 29. Машу Байкала, ну. О, тут ничего себе не проедешь. А если там глубоко? Зачем ты туда поехал? Мы приехали. О, какие волны классные вообще. Ой, какая ветрища-то вообще. Ветер-то какой, ё-моё. Какой он суровый. Привет, Байкал. Смотри, лавочки-то вон тут. Вода-то это нет, с Байкала.
наливала туда. Ничего себе. Какой, да, красивый, суровый, капец. Тот берег видно, летом не видно его. Ну что, холодно? В пуховике в зимнем. Привет, Байкал! Смотрите, вот Байкал, вот вода и вот вода. Эта вода с Байкала пришла, когда прибывал, видимо, или волны, когда были большие, захлестывала сюда. Потому что дождей-то не было, и вся дорога залита водой. К тому домику, куда мы хотели, мы не сможем проехать. Ой, я пошла одеваться. Уходи! Покажи меня! Как красиво вообще! Вова сидит. Всем привет! Вова на Байкале, а написано, что Сочи на лбу. Суровый Байкал. Глаза замерзли. И осенью Байкал тоже красивый. Сегодня 10 октября 2020 года. И мы приехали на Байкал. Ужас какой. Вода достает почти до меня. Отойди, Алена! Жесть какая! Смотрите, смотрите, смотрите! Вот я стою, и вот он, Байкал. Отойди, Вова! Отойди, Алена! Отойди! Если ты промокнешь, мы сразу поедем домой. Потому что ты замерзнешь мокрая. Смотрите, мы достали зимние пуховики и приехали на море. Отойди. Рот замерз, аж говорить тяжело. А как вы проводите субботу? Красота, вообще дух захватывает, как красиво. Какой он суровый. Какой он классный вообще. Отойди! Отойди! Я в перчатках, руки мерзнут. Вот дорога рядом. Пошли туда посмотрим. А? Да я же видела, пойдем туда посмотрим. А папа пошел тот домик искать, смотреть. Здесь потише, да? Вот здесь надо посидеть. А? Деревья, да. А там-то домик вообще закрытый, классный. Блин, как туда проехать? Может, с дороги там съезд есть? Но папа пошел искать, куда проехать. Здесь потеплее. А вон в тех домиках, наверное, еще теплее.
Всем привет! Что, неудобно сидеть? Как подмыло. Смотри, как подмыло. Вай, ничего себе. Смотри, не упади. Вот какой обрыв. Хочешь до туда добежать? Давай. Я сниму. Подожди. Сейчас вода уйдет. Ты чё, гад? Достаю. Алена, упадешь? Там обрыв. Осторожно, туда не ходи. Кто-то обдирал кору прямо с живого дерева на растопку. Блин, как не жалко, а? Пойдем покажешь, что слепило. Вот там туалеты, мусорные баки. Мишка улетел. Надо было Мишку-то положить в машину. В машину положи его, то он замерзнет совсем. Не замерзнет? Ну ладно, держи. Байкал красив в любое время года. Мишка упал. Мишка упал. Отойди, Алена, там заливает. Ты что? Уходи. Сейчас Мишка в Байкал упадет, он туда его положи на столик. Вон папа идет. Папа, нас чуть медведи тут не съели, ты где ходишь? Сейчас папа что-то скажет.